Юль, ремонт в каком стиле делают чаще всего в Сочи? Чаще всего делают херню. Могут в комплексе бизнес-класса сделать эконом-вариант, да, и то есть люди приезжают, конечный потребитель, который рассматривает, да, покупку недвижимости с ремонтом, ну, он в шоке. Как можно в бизнес-классе сделать такую фигню? Вот, дабы такого не допускать, вы можете обратиться в компанию «Имидж Недвижимость». Мы полностью сопровождаем весь ремонт от А до Я. От согласования проекта, планировки, где у вас будет стоять кухня, гардеробная и прочее. То есть мы снимаем с вас вообще все головные боли, с которыми вы можете столкнуться в процессе ремонта.